Из баскетбольного клуба Может быть, да, надо присоединиться к словам Лео, как он сказал, что мы все-таки не настолько, скажем так, даже хочется сказать, слабые, какие мы были несколько дней назад. И что сделали выводы и, и сыграли такой, по-моему, не только и по результату, но и по качеству, нормальный баскетбол. Добавлю то еще то этому, что, как я сказал, сейчас команда победа означает ровно ничего, ровным счетом ноль. Если от нас зависящих причин, мы не будем ментально, психологически готовы также через пару дней. С этого начинается баскетбол, с этого начинается игра, а потом уже идет техничный, тактичные, физический нюанс. В сегодняшней игре, условно скажем, наверное, можно смело говорить, что мы контролировали ход игры, поскольку если не ошибаюсь, донец не был ни разу Ну, Может быть, на начале не было, не да. Разу. Так что и тоже, наверное, можно сказать, что в прямом смысле отыграли от защиты. Да, по большому счету мы проиграли тот компонент игры, который мы в последнее время проиграли довольно часто, это подбор. Все-таки особенно Донецк, комплектацией, по возможностям, возможностями считаю лучшие команды на этот момент Украины очень имеет очень, очень опытных, очень сильных, очень технически одаренных игроков, думаю, э -э, передней линии, и очень трудно было бороться под этой но, как вы видите, все-таки все не настолько большая разница в сборе, как выглядит ну, на бумаге. А по большому, остальные уже это, это, это нюансы, что мы терпеливо играли нападение была задача не спешить, ни в коем случае никуда не спешить. Не спешить если нет стопроцентного скажем так броска ну и конечно как обычно что-то удалось что-то не удалось но в целом что я могу сказать хорошая игра хорошая победа которая надо как можно скорее забыть у вас питание двойник первый вопрос вы не считаете что все-таки будивелику легче играть против таких команд которые не исповедуют мысли быстро баскетбол, поскольку сегодня была команда такая тяготеющая в позиционной игре и как бы, поэтому мы так хорошо сыграли в защите. Ну, то есть не бежали, не... Сразу ответить на этот вопрос или будет, или будет второй? Не отвечать, да. А, ни в коем случае я так не считаю. Я говорю, есть игры, а, баскетбол есть такая игра, в которой надо бежать. Неважно или не важно. По-моему, я сравнивал игрокам вчера, когда мы позавчера, когда начали готовиться к этой игре, я сказал первое, что условно по стилю игры на бумаге и особенно последние игры, как играл Донецк, они похожи на Феро, только уровень выше, намного выше по уровню. То же самое там пропагандируется, очень быстрый, очень такой э, баскетбол. И я говорю, сегодня нам удалось остановить эти прорывы, эту агрессивную игру. И ни в коем случае не считаю, что потерял команд, которая играет быстрый баскетбол. Посмотрите, как Донецкий играл против Ферро. Как Донецкий играл последний четверть против Азалма. Посмотрите. Там, ни в коем случае это не сказать. И второй вопрос. Как все-таки наладить защиту в позиции четвертого? Как сказать лучше? Надо просто с NBA взять одного из самых лучших игроков форвата, просто взять, пригласить и пусть он играет. У вас какие-то